Друзья, это, пожалуй, столовая в частном доме с самым большим столом, который я когда-либо видел. Его длина 4,5 метра, а подстолье настолько массивное, что его сюда затаскивали аж 10 человек. Столешница состоит из двух частей, разложенные бабочкой. Дерево — это тропический махагон. А вокруг у нас посадка на 16 персон. Представляете, здесь стульев на 4 больше, чем в известном художественном произведении. Шикарная люстра, вроде бы она большая, но при этом воздушная. Ребят, посмотрите, вы такого точно не видели. Даже камин в столовой есть. Ставьте лайк этому помещению.